Уважаемые дамы и господа, канал Печь Камина, с вами Александр. Не за горами у нас дачный сезон, поэтому мы решили сегодня снять обзор на печь камин от компании Plymen. Это хорватский производитель, называется она Dora 10N. Это печь камин, выполненная из чугуна в металлическом кожухе. Мощность отопительная этого прибора заявленная 9 киловатт. То есть он может отопить площадь, вернее объем помещения до 180 кубов, в зависимости, конечно, от теплоизоляции. Итак, верхняя крышка выполнена из чугуна. И давайте посмотрим габаритные размеры данного печи камина. То есть у нас получается где-то 38 на 38 и высота от пола приблизительно 99 сантиметров. Итак, дверка нашего камина выполнена из чугуна. Дверка достаточно плавно имеет ход, открывается удобно. Стильная ручка, которая позволяет герметично закрыть нашу дверку. На передней части дверки есть логотип, фирменный значок компании Plymen. Также регулятор приточки кислорода в топочную зону, который позволяет срегулировать процесс, интенсивность горения, либо наоборот замедлить ее. Дверка, вернее стекло, приблизительно 20 на 20. Такое стекло позволяет нам иметь достаточную визуализацию. Внутри стекло закреплено пластиной. Здесь внизу точечное крепление и термошнур по всему контуру стекла идет. Также в дверку заложен термошнур для герметизации соединений, чтобы нигде воздух не подсасывал данный отопительный прибор. То есть вот в таком формате это все выглядит. Итак, топочная камера выполнена из чугуна толщиной 6 мм. Имеется на передней части рычаг, который позволяет, не открывая дверку, нам сбрасывать золу в зольный ящик. Это достаточно удобно, не надо там кочергой шарудить. Достаточно интересно сделан непосредственно колосник, то есть колосник с отверстиями по всему контуру. Внизу зольный ящик. Зольный ящик в этой печке просто огромный, большой, что будет позволять вам осуществлять ревизию, то бишь чистку нашего отопительного прибора примерно после 3-4 его эксплуатаций. Положили перчатку производителя для того, чтобы не обжечься. Техника безопасности соблюдается, но во всяком случае это европейцы не заботятся о вашем здоровье. Зольный ящик вот в таком формате выполнен. На что еще можно обратить внимание, это на так называемый габаритный размер. То есть печка небольшая, она вертикально направлена. Дрова, соответственно, будут загружаться также вертикально. Ее отличие от большинства печей и каминов такого сегмента — это цена. Ценовой сегмент до 30 тысяч рублей предполагает собой в основном стальные топки внутри с футировкой шамотом. Здесь мы имеем полноценный отопительный прибор из чугуна, который будет длительное время держать температуру, который позволит на одной закладке 4-5 часов данной печки отработать. При небольшом размере комнаты этот отопительный прибор, так скажем, будет являться одним из наиболее интересных решений. Сверху также мы можем поставить чайник, погреть что-то. Можно заглянуть вовнутрь нашей печки. Этот диск снимается. Внутри стоит отбойничек. Сейчас вот рукой его видно. Вот отбойничек, в который удаляется пламя, затем расходится на боковые стенки, прогревая всю топочную зону. Здесь камера дожига уходящих газов. Здесь достаточно большой ход имеет. Здесь у нас все сразу вылетать из данной печки камина не будет. Сверху у нас точечный крепеж идет
то, что крепится к металлической части чугунная пластина. Также стоит обратить внимание на качество чугуна. Мелкозернистое литье. Очень понравилась эта печка. То есть визуально смотрится здорово. Чугун такой с хорошим литьем. Добротная отливка идет. Ну, на то они и европейцы, чтобы делать все красиво, здорово и хорошо. Такой прибор можно с успехом ставить в дачные домики, там, коттеджи. Для отопления подходит отлично. На сегодня все. С вами был Александр. Всем пока. Ставьте лайки, дизлайки. Пишите комментарии. Будем очень рады. Ждите новых видео.